Росіяни наразі розганяють фейки про нібито майбутні диверсії України та Заходу по НАЗА -С, а також авіакатастрофу типу MH17. Зокрема, про це повідомляє служба зовнішньої розвідки Російської Федерації. Звинувачує у такій спробі підготовці до такої диверсії у захід та Україну на Запорізьке ЕС із розплавкою активної зони ядерних реакторів, щоб звинуватити в цьому Росію. Так вони кажуть. Роман Григорович, що це означає, Потому что когда так говорят россияне, это означает, что они что-то подобное готовят, а будем будут званувачивать нас. Ну да, на зло отморожу, что ни один ушак. Ну, ну надо же понимать, кому это может быть выгодно. Что выгодно Украине или Европе подорвать ядерный реактор, что... ну это надо быть каким-то дебилом, чтобы вообще такая мысль в голову пришла. Ну сами себе, сами себе в ногу выстрелить. Да? Самое интересное, россиянам это тоже невыгодно делать, имеется в виду. Почему? Потому что там там интересное движение воздушных масс, часть, особенно по высотам, когда будет градация по эшелонам, там часть пойдет, потянет на Крым, на Ростов, вот туда уйдет, на Донбасс, и по подрыв любого из реакторов или тех же мест хранения, там же рядом с Запорожской атомной станцией, есть места хранения отработанного ядерного топлива. Так оно еще хуже имеется в виду по изотопному излучению еще хуже, чем самого топлива в самих реакторах. То есть, кому это в голову придет это делать? потому делать никто этого не будет. Кому в голову придет об этом говорить, только тем, кому надо поговорить. Кому сейчас надо поговорить? Россиянам. Потому что на них никто не обратил внимания, пока они там тягались с ярсами, с арматами, с бюровестниками, потом, что еще там, посейдонами орешниками, кокошниками, какашниками, с чем они только не тягались. С кворешниками не тягались. Никто на них уже внимания просто не обращает. Ну, Путину надо как-то, чтобы с ним вышел на контакт тот же Трамп или кто-то побежал его успокаивать, как Ким Чен Ына. Вот, когда Ким Чен Ыну надо накормить Северную Корею чем-то, хотя бы рисом, то он начинает пулять ракетами в планету или в Японское море, хоть, хоть куда-то, чтобы попасть. И тут же все бегут, его успокаивают. Что ты хочешь? Хочу сухогруз риса, потому что жрать нечего. После этого ему отгружают сухогруз риса на полгода, и вот они там чавкают его полгода, и тогда никто никуда не пуляет. Вот таким же самым кимчаным нам сейчас, таким же пончиком северокорейским становится Путин. На него все забили конкретно. И он не знает, как на себя внимание обратить, чтобы кто-то ему позвонил. Ему даже уже Витков не звонит. Вот, представляете, позвони мне позвони. Вот это у них, кстати, такая вот тема. Давайте мы сейчас поговорим о том, что кто-то хочет взорвать Запорожскую атомную станцию. Ну, вот, вот, чтобы его начали успокаивать, вышли на контакт, потому что у него проблемы. У Путина, у путинской армии сейчас серьезнейшие проблемы. Они зарываются в зиму. Они зарываются по некоторым позициям, пытаясь захватить там покровский и, допустим, тот же Купинск, они зарываются, если в таком положении они останутся в зиму, и нам дадут достаточное количество вооружения, и там большая проблема. Поэтому ну, Путину сейчас надо как-то отриги то есть как-то спланировать в ближайшие 3-4 месяца, как ему себя вести. А для этого надо какой-то контакт. Вот один из поводов контактировать, вот примерно такое, давайте поговорим взрыве на Запорожской атомной станции. Никому этот взрыв не нужен, никто его проводить не будет. Тем более, механизм взрыва какой? Электроэнергию подключили, даже если сейчас, опять, Украина подключила. Если сейчас опять ее перерубят, но уйдут на генераторы. Генераторы, самое интересное, там десятикратное дублирование, там сто лет они могут на генераторах работать, все шесть блоков на холодном останове. То есть это вообще не проблема. Даже если полностью все разбегутся, вот, решили все э, с энергоатома вернее, с Энергодара уехать на Бали отдыхать. Вот весь Энергодар уехал на Бали, забыли за Запорожскую атомную станцию. Это разогреваться ядро будет месяц-полтора, а по холоду сейчас и то и два. Если вообще никто за него просто забудут, и все разберутся. Поэтому это вопрос на данный момент больше связан вот с этой проблемой. Путину никто не звонит. Вот, вот эта проблема большая. Роман Григорович, а, а катастрофа MH17, щось подібне, так вони також про це говорять. Ну тобто територія Румунії, Польщі, безпілотники туди залітали. Ну тобто, тут декора щось інше, що можуть щось спробувати збити, якісь пасажирські тоді літак, чи щось ну, От це серйозні, ну опять же, основна задача така, щоб його успокоїти. Ну для чого вони це починають робити, Щоб хтось з ним вийшов на контакт. Скорее всего, долго не выходят. Дмитриева вообще послали по курсу русского корабля, вообще он не воспринимают чудо какое-то в перьях, непонятно откуда-то да, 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 доставшиеся. Виткова уже тоже отодвинули, то есть там Рубио занимается вопросами, это хондовая Америка, о которой мы, мы с вами в свое время говорили. Кстати, он может быть и реально заменить того же Помпео первой э, администрации. Трампа, причем он набирает сейчас вес, набирает силу и по большому счету убил госсекретаря, он разруливает ситуацию, которая может просто откинуть Россию от контакта вообще, особенно после того, как Трамп как минимум на год договорился с Си Цзиньпинем не ломать горшки, не бить горшки, ну то есть Путин сейчас никому не нужен получается, потому он может, вот по, по запросу атомной вля... вряд ли он это будет делать, почему это, же я же говорю, самому себе в колено выстрелить. А вот сбить какой-нибудь самолет может, вот здесь вот 100%, это, это они молодцы в этом смысле. Специалисты гражданский борт завалить, мы же видели не только МС-17, ну, последний борт, который завалили, азербайджанский. Ну тоже же видели, как это они могут делать, и я, не я, и хата не моя, и мы там не были, и наша тут не стояла, а потом, когда ситуация сжалась, ну мы не хотели. Дядя, прости засранца. сранца. Ну, примерно так это выглядело на тот момент, когда Путин просил прощения у Алиева. То есть и здесь та же самая картина. Но самолет в самолете может находиться сотни гражданских людей, сотни. У них парашютов нет, это не военный год. То есть и вот это вот эта проблема. Поэтому надо быть сейчас предельно осторожным европейцам в том числе, потому что могут быть не провокация, может быть конкретная боевая работа. Но бежать за, эти, за противодействие Путину точно не надо. Усиливать надо свои границы, не дать возможности пересечь летательными аппаратами любого уровня границу, границы НАТО, Евросоюза, а дальше уже смотреть по, так сказать, по действиям, по противодействию россиян. То есть, как план, могут отправить какие-то ракеты на территорию на Захидной области и, как таким чином, знову перетнути кордон тоді інших держав? Не, нет, не так. Угу. Ну, ракета, крылатая ракета, она же работает по земле, а же не будет работать угу. там по самолету в воздухе, да, это, то есть это... Это, скорее всего, возможность перебросить какой-то ПЗРК, куда-нибудь, да, трубу перебросить в Европу. А так как конфидентов там достаточно российских спецслужб, там сотни тысяч россиян сейчас, вот это может быть проблема. То есть подойти, допустим, с трубой, с цеглой, допустим, с той же, где-то к посадочному или взлетному курсу гражданского аэропорта и сбить самолет гражданских не составляет труда. Вот такая, вот такая провокация может быть. Плюс такая же возможность дронами. Дело в том, что дрон, если под прямым управлением, но если мы дронами своими сбиваем российские вертолеты, то представьте, что дрон легко, в принципе, попадет в ометаемую плоскость, допустим, того же винта, заходящего на, если это там турбовинтовой или какой-то борт, в двигатель в борта, заходящего на посадку. Ни одного, так другого подождет там на, на и на до десятка бортов. То есть вот эта проблема может быть. Потому для европейских стран на данный момент надо обеспечить безопасность, особенно взлетного и посадочного курса. Чтобы ни один дрон туда близко не подошел. Сбивать их надо. Они пока на них молятся. Выходит поп с кадилом, гоняет это кадило по кругу, отгоняет беса, называется. Ну, это я утрирую, конечно, но пока так вот некоторые э, европейские аэродромы защищаются от этих российских дронов. А вот пусть учатся эстонцев они уже начали их валить. Очень правильный и грамотный подход. Начали сбивать российские дроны. Так, в тому і той сенс, що вони якби запускають так ці ці дрони, а якби європейці коло на все це реагують і роблять вигляд, що начебто нічого не відбувається. Ну тобто, тоді, а в такому випадку, не дай Боже, звичайно, що якщо таке станеться, але ми просто ну, розглядаємо всі сценарії, то тоді що? Це якби війна? Чи тут знову ж таки буде тривати якесь розслідування? Поки там буде поставлена крапка, тільки лише тоді європейці зможуть якимось чином відповісти РФ. Это же проблема демократии. Пока э, жареный петух в задницу не клюнет, они не почешутся даже. Ну, то есть, пока борт не упадет какой-нибудь в Европе с гражданскими, 3, 300 человек не погибнет от э, какого-то дрона, который, россияне ж не скажут, что это их дрон. Они до сих пор морозятся. То есть, и опять же говорю, я не я, и хата не моя. Ну, вот примерно так. Да. Э, то есть, э, вот после этого только будет принято решение, не, после этого они только соберутся на консультации потом будут консультироваться до второго пришествия, потом принят, примут решение, давайте позбиваем дроны, наконец-то. Еще же я же почему сказал, учите все эстонцев. Там без консультации, без ничего, начали валить. Поляки уже приняли решение, но поляки уже начали валить, они же дроны, которые заходили на почву, там несколько штук отминусовали, сейчас включили программу, кстати, очень толковая программа «Стена дронов», то есть они противодронную стену будут сейчас запускать, уже запустили, то есть это один из подходов, как остановить провокации россиян. Ну так у россияне со стороны, допустим, Балтики, они смогут могут зайти там на десяток государств. То есть какое-то судно российское, которое болтается в Балтийском море, оно может, через него можно управлять дронами на дальностях десятки километров, а по некоторым позициям и на 100-150, если есть прямое управление, допустим, теми же дронами там разные есть дроны, под, под, на опто, и не только на оптоволокон, но имеется в виду на телеметрической системе управления. И эти, да, этими дронами можно легко попасть в самолет. Я же говорю, заходящий или взлетающий. Заходящий на посадку, взлетающий, потому что курс привязан к посадочному курсу полосы этого аэродрома. И этот вопрос можно, ну, то есть легко решить, имеется в виду, сбить самолет. Поэтому ну, тут, тут пока не упадет борт, ничего не произойдет. Ну, то есть Очень. это мы можем поговорить, но вот э, возможность того, что в ближайшее время может рухнуть борт и погибнут сотни людей, это это возможно сейчас появится. А чи можна говорити, що це такий психологічний також тиск на європейців, враховуючи, що сьогодні в Брюсселі, до речі, засідає якби там альянс, так і вирішують знову ж таки консультації проводять щодо дронів над Брюсселем. І крім того, завтра в Брюсселі ж має відбутися продовження розгляду з цього засідання щодо надання Україні репараційного кредиту у розмірі 140 мільярдів євро. Ну тобто, це як тиск, тоді можна також рахувати? Ну он, да, с точки зрения логики россиян, москвичей, вернее, кремлеца, как угодно это говорить, потому что в основном там это проблема с восприятием действительности на данный момент. В Кремле, скорее всего, какой-то купол стоит, непробиваемый. Сейчас это давление на Европу вызывает обратный эффект. То есть, чем больше давить на Европу, тем больше они нам дают возможности, там, допустим, воевать или финансов, техники, боеприпасов и так далее и тому подобное. Рюта уже сегодня заявил о том, что все, НАТО сейчас производит больше боеприпасов, чем Российская Федерация. Год надо было всего лишь, год. Вот с начала года они практически, как Трамп за, заехал на книжение в белый дом вот на охватило европе для того чтобы полностью запустить все механизмы возможные по производству боеприпасов все рюте доложил о том что натовские страны производят боеприпасов больше чем и россия и россия уже никогда не доводит НАТО. вот есть такие вещи которые уже никогда не происходят а вот уже никогда не не то что не переводит даже не доводит то есть этот процесс уже пошел, и давление со стороны Москвы на Европу, это да, это давление психологическое, но вызывает оно, другой эффект уже, совсем другой. А Путин еще живет в том, в 22 году, я бы так сказал, 4 года назад. Восприятие действительности нарушено напрочь. У него у самого, во-первых, скорее всего, когнитивная способность, все-таки 7 десяток. Ну и его окружение, которое не дают ему достоверную информацию для принятие решения. Либо специально, где, то есть специально ее искажают. Это тоже может быть. Для того, чтобы Путин какое-то другое решение принял. Потому а действие может быть. Дело в том, что, имеется в виду, на нас это никак не повлияет. Наоборот, еще больше нам будут просто помогать европейцы. Но а, россияне могут в конце концов провести действие. Сбить самолет. Вот а, гражданский самолет могут сбить. А, Запорожскую атомную трогать не будут. Сами себе не выстрелят много, А самолет сбить могут. Тем более по реакции на МХ-17 никакой, никакущая реакция Европы. А бы были же убиты это европейцы и малазийцы. Ну, то есть, не украинцы имеется в виду, борт чужой был. Бор. Так вот, по никакой реакции это практически дало возможность, никакая реакция, никакущая, дала возможность Путину планировать еще одно такое уничтожение самолетов. Рома Григоровичу, подивимося, як воно буде дай Бог. Сподіваємося, що все буде добре. Вам щиро дякую за детальний аналіз подій та цікаву і важливу розмову. Звичайно, слідкуємо за подіями та аналізуємо у спільних ефірах. А наших глядачів просимо, хто ще не підписався, підписатися, будь ласка, та долучитися до нашої спільноти. Нагадую, що будь ласка, залишайте також свої коментарі та теми, про які б ви хотіли, аби ми говорили у спільних ефірах із Романом Григоровичем в ефірах. Всім дякую за увагу і до зустрічі вже завтра. Буду. Ладочка, дякую. До свидания.